Всем привет, друзья! Работаю я выпускной канал, здесь не видно. Друзья, обратите внимание, все понял. Обратите внимание, как клапан с пружинами, он не должен вот так вот от руки ходить. У кого-то от руки вот так вот туда-сюда ходит, у них мотоцикл чихает. Проверьте, убедитесь, что у вас все нормально. Мне вот фиг продавишь, потому что я подложил шайбу 1 миллиметр, тут поменял пружину, поставил газоновскую, одну нашел. У кого есть, ставить желательно газоновские пружины, они подходят, они подлиннее чуть, и клапан от руки не будет продавливаться, он не должен продавливаться, у вас мотоцикл не будет нормально работать. Имейте в виду, друзья.